Привет! Я также продолжаю говорить о французской философии. Это третья часть. Огюст Конт был философом, основателем позитивизма, основателем такой дисциплины, как социология. Огюст Конт может рассматриваться как первый философ науки в современном понимании. Я упомянула такое понятие, как позитивизм. Думаю, сразу стоит дать ему определение. Позитивизм – это философское учение и направление методологии науки, определяющее единственным источником истинного действительного знания эмпирические исследования и отрицающие познавательную ценность философского исследования. Основной тезис позитивизма – все подлинное позитивное знание есть совокупный результат специальных наук. Огюст Конт находился под сильным влиянием утописта Анри Сен-Симона. Конт развил позитивную философию в попытке устранить социальный недуг французской революции, призывая к новой социальной парадигме, основанной на науках. Конт предложил описание социальной эволюции, предположил, что общество проходит 3 фазы в своем стремлении к истине. Фазы Конта были теологическими, метафизическими и позитивными. Конт попытался ввести целостную религию человечества, которая, можно сказать, была в значительной степени безуспешной, однако оказала влияние на развитие различных светских гуманистических организаций в XIX веке. Он также создал и определил термин альтруизм. Конт оказал значительное влияние на мысль XIX века, оказал влияние на работы таких мыслителей, как Карл Маркс и Джон Стюарт Миль. Фердинанд де Сосюр был швейцарским лингвистом, много лет преподававшим в Париже. Он был озабочен тем, чтобы отличить лингвистику от филологии, перейдя от изучения истории отдельных слов и сравнения языков к изучению основных структур, лежащих в основе языка. Его небольшая работа, большая часть которой была опубликована посмертно, стала основой лингвистики, семиотики и структурализма, философской школы, изучающей глубинные структуры, которые формируют, ограничивают и влияют на общество, язык и человеческий разум. Сосюр разделил язык на 2 части, то есть язык, который представляет собой систему знаков и правил, принадлежащих сообществу, и язык, который представляет индивидуальные речевые акты внутри сообщества. Сосюр сравнил это с шахматами и игрой в шахматы, поскольку прежде чем кто-либо сможет играть, он должен знать правила и структуру игры. Для Сосюра существенной единицей любого языка является слово или знак. Слово делится на 2 неотделимые части: означающее, которое представляет собой звуковой образ, и означаемое, которое представляет собой концепцию, связанную с означающим. Сосюр подчеркивал произвольность этой ассоциации, утверждая, что любое означающее может относиться к любому означаемому. То, как знак приобретает свое значение, определяется тем, чем он не является в рамках языка, а не тем, что он собой представляет. Например, слово «собака» означает собаку просто потому, что оно не означает кошку, птицу или кукурузные хлопья. Уже сейчас ясно видно, что язык для Сосюра в высшей степени дуалистичен. И он утверждал, что человек мыслит по сути дихотомично. Стоит указать, что дихотомия – раздвоенность, последовательное деление на 2 части, более связанные внутри, чем между собой. Способ логического деления, который состоит в том, что делимое понятие полностью делится на 2 взаимоисключающих понятия. Для Сосюра способ изучения языка дуалистичен. Его можно изучать синхронно, то есть как целостную систему в течение застывшего момента времени, или его можно изучать диахронически, что является исследованием его исторического развития. Поясняю, диахрония и синхрония – 2 противопоставленных аспекта лингвистики. Понятие ввел Фердинанд де Сосюр.
Согласно де Сассюру, в диахроническом анализе сравниваются синхронические системы языка, даже если они относятся к разным временным периодам. Диахрония – рассмотрение исторического развития тех или иных языковых явлений, языковой системы в целом как предмета лингвистического изучения. Противопоставляется синхронии – рассмотрение состояния языка как установившейся системы в определенный момент времени. Термин получил распространение также в семиотике, литературоведении и других общественных науках в значении исторического подхода к исследуемым явлениям. Основной тезис де Сассюра состоит в том, что в каждый данный момент речевая деятельность предполагает и установившуюся систему и эволюцию. В любую минуту язык есть и живая деятельность, и продукт прошлого. Также можно сказать, что структуралисты сосредоточились на синхронных аспектах культуры, в то время как постструктуралисты в качестве реакции на в высшей степени дуалистически детерминированные характеристики сосредоточились на диахронических аспектах культуры в попытке выявить так называемую серую зону. В то время, как Фердинанд де Сассюр был относительно малоизвестным мыслителем своего времени, можно сказать, что Анри Бергсон был в некотором роде знаменитостью. Его философия привлекала как ученых, так и широкую общественность с момента ее зарождения в 1889 году и до смерти Бергсона в 1941 году, хотя он оказал большое влияние на Уильяма Джеймса, Альфреда Уайтхеда, Жана-Поля Сартра и так далее. Интерес к его творчеству значительно снизился после Второй мировой войны. Однако в конце 20 века, благодаря работам Жиля Делеза, интерес к творчеству Анри Бергсона возродился. Все работы Анри Бергсона были связаны с его теорией реального времени в том виде, в каком оно воспринимается сознанием. Он пришел к этой идее, пытаясь усовершенствовать эволюционную философию Герберта Спенсера и сравнил ее со скручиванием и разматыванием нити, чтобы представить ощущение смертности человека и постоянное обретение новой памяти, спектр из 1000 оттенков с потоком чувств, проходящим через них, собирающим и сохраняющим их, чтобы представить, насколько все моменты разнородны, и кусок резинки, сжатый в точке, а затем растягивающийся до бесконечности, образуя линию, которая будет постепенно становиться все длиннее и длиннее, представляя собой чистую неделимую подвижность. Однако этих изображений недостаточно, и они могут лишь косвенно показать идею. Первое слишком однородно, второе противопоставлено и завершено, в то время как время находится в постоянном состоянии становления, а третье забывает о гетерогенной природе идей. Фактически Бергсон утверждает, что то же самое относится и к любому другому образу идей, который можно создать. Бергсон называет эту идею длительностью и определяет ее как качественную, не количественную, не протяженную, не расширенную, множественность, но в то же время единство, подвижное и непрерывное, взаимопроникающее само в себя. Однако следует предупредить, что Бергсон считает, что длительность также не может быть представлена понятиями. Бергсон называет создание концепции анализом и считает, что он никогда не сможет представить абсолют. Он сравнивает это с построением модели города, по коллекциям разобщенных фотографий, между которыми отсутствует связь, и по стихотворению, которое переведено с комментариями, громоздящимися друг на друга. Модель города никогда не сможет воспроизвести ощущение пребывания в самом городе. А перевод и комментарии никогда не смогут передать простую размерную ценность о прогулках по самому городу. Действительно, символы всегда искажают ту часть объекта, которую они представляют, путем обобщения, чтобы включить ее и все другие части объектов, которые они представляют. Длительность может быть постигнута только с помощью интуиции, сочувствия, с помощью которого человек переносится в объект, чтобы постичь то, что в нем уникально и невыразимо. Интуиция – это целостный философский метод, который включает в себя помещение себя в длительность и расширение до непрерывной гетерогенности, дифференцирование крайностей внутри нее, чтобы создать дуализм, прежде чем показать, что они на самом деле являются единым целым. Примером этого является сама длительность, которая не является ни множественностью, ни единством, но в зависимости от того, с какой точки зрения человек воссоздает ее, он будет либо реконструировать ее как единство, либо как множественность. Следовательно, субстанциальный плюрализм и субстанциальный монизм на самом деле являются двумя проявлениями одного и того же явления. Анри Бергсон был удостоен Нобелевской премии по литературе в 1927 году в знак признания его богатых и животворящих идей и блестящего мастерства, с которым они были представлены.